Гормленец, ваш комментарий по игре. Ну, я считаю, игра получилась, конечно, неплохой для зрителей. Быстрый гол, который забил Ингулец, конечно, во многом где-то предопределил э, ход игры. И, конечно, уже было чуть-чуть посложнее, команда уже стала играть больше от обороны, играть ну, на контратаках, что у них неплохо получалось и надо было как-то более агрессивнее играть уже нам. Но, к сожалению, не совсем это все получилось. Вроде какие-то моменты были, но до логического завершения они не доходили. Так что, я думаю, где-то и, наверное, закономерный результат. Хотя, я думаю, что такой самый реальный момент был в начале первого тайма, второго тайма. Надо было, конечно, реализовывать. Там я не знаю, там метров с 12 надо было хотя бы забить мяч, и уже хозяев можно было бы заставить уже где-то идти в атаку, где-то раскрываться. А так в основном большими силами играли в обороне, довольно слаженно команда соперника. И было сложно вскрыть эту оборону, хотя, говорю, опять же, еще момент там был там с углового, где-то будет парасторопней, поудачливей наш игрок, то могло быть совсем по-другому. Если бы сравняли счет, я думаю, что нам бы стало полегче. Вот, и, ну, наверное, и, и результат был бы, конечно, как бы другим. Ну, так уже получилось. Уже... Ну, что ж, мы вам дякуем за этот комментарии и желаем успехов вашей команде уже в наступных поединках. Дякуем.